сегодня владимир степанович говорил о том что это уже восьмая конференция информационно управляющей системы и комплексы и это так совпало что сегодня и мой восьмой доклад на конференциях нашего университета и не только нашего университета эти научно технические конференции дают хороший опыт нашим студентам и мне в том числе дали свое время поскольку мы знакомимся с работами наших товарищей, коллег, преподавателей, узнаем, на каких кафедрах какие разработки проводятся, узнаем о научной жизни университета, а если удается отправиться на конференцию в другой город, то, соответственно, узнаем и о разработках, которые проводятся там, о... узнаем уровень свой среди учебных заведений Украины. И свой личный уровень, можно сказать, научной работы. В рамках этих конференций можно услышать достаточно интересные, содержательные доклады, которые зачастую превосходят во много по объему учебную программу. Но на данной конференции я представлял доклад первым. Он был посвящен резонансным преобразователям постоянного напряжения. Это тема разработок нашей кафедры компьютеризированных систем управления, в частности, моя тема научной работы. Доклад был посвящен получению математической модели резонансного преобразователя с ЛЛЦ-контуром и частотным регулированием, которое в дальнейшем могло быть применено для того, чтобы определить пригодность этого преобразователя в той или иной преобразовательной системе, или, как было сделано в моей магистерской работе, разработать адаптивный регулятор на основе математической модели, который позволил бы управлять преобразователем с наилучшими показателями качества переходных процессов. Кроме того, я надеюсь, что эта конференция будет столь же плодотворной, как и предыдущая, потому что на ней я уже выступаю в новом качестве. Я и докладчик, и организатор части материального, может быть, обеспечения технического конференции. Поэтому мне, конечно, хотелось бы, чтобы она прошла лучше всех предыдущих, более плодотворно.